крыша, 3-й этаж. Вот, над балконами. Мотыляется, как флаги. Вон, видите? Вот, вот видно. Мотыляется. Крыша. Как транспаранты. Вау, вау. Ее дальше рвет вообще. Жесть. Ее сейчас всю сорвет. Все, ее туда гнет и гнет и гнет и гнет. До самого этого уже. До самого косяка ее сейчас согнет. До как его, конек или кто? Юльке отправляем. Сейчас смотри, Олежа, как. Сейчас порыв будет, ее туда дальше закипает. Ну, короче, вот такие дела. Вон, смотри, смотри.